покупает обычный народ, что народ встанет, примокнет не, не обязательно вас, но кто так же само будет нагибать народ, люди встанут и нагнут, извините, ну не лично вас, но нагнут эту власть. Я хочу, чтобы вы помнили. Я абсолютно, абсолютно с вами солидарный, сгоден, да. Я, я внес пропозицию на сессии сегодня. Про те, щоб цих, якщо батьки не заперечують, якщо батьки не заперечують, бо може бути, що батьки заперечують, поховати цих хлопців на асфальтовій могилі. І знаєте, яке це буде продовження? Ми називаємо, буде ці маслями, обов'язково. Будь ласка. Ми хотімо обратися к вам дорогому. Тату. всей громады нашего района мы, э, мы не то, что хотим образовать, мы требуем, чтобы была назначена следственная комиссия. И чтобы все люди, которые были виноваты в том, что произошло на Майдане, были пока мы просто требуем этого. Мы требуем, чтобы был наказан Захарченко, чтобы был наказан генеральный прокурор и все, кто имели какое-либо отношение к этому также все офицеры Беркута, чтобы, чтобы было прозрачно произведено расследование и все были виновны в Я абсолютно поддерживаю вас и поверьте, что я особисто поки, поки, я є, пока я є народним депутатом, я буду це питання обов'язково ставити. Обов'язково будемо ставити. Всі повинні бути покарані. Не покараємо, це буде повторюватися ще в жорстокіших варіантах. Товариство, ви знаєте, що у наших народних депутатів є громадські приймання, і вони працюють. У Андрія Єльєнко є дві, у Володимира Євгенського також є громадські приймання. Ви, будь ласка, приходьте туди. Вони вже відкриті весь час цієї приймання, І працюють. Зараз ну, ми можемо ще почати. Тому є певний якби, регламент. Якщо ми будемо зараз влаштовувати як, вечір питань і відповідей, то це трошки неправильно. Я зараз розкажу. Я хочу ще надати слово. Ми, можливо, пізніше ще повернемося до цього питання, і ви обов'язково підійдете до Володимира Яворицького застаємо питання. А зараз я хочу надати слово небайдужим людям, підприємцям Троєщини. Сергей Монтян Здравствуйте, дорогие троечницы Я предприниматель этого района Монтян Сергей Николаевич Хочу выразить вам Большую благодарность, что вы пришли Что вы поддерживали перед этим Которые митинги здесь у нас были Которые стояли И объясняли этой власти Что воровать плохо Но они этого не понимают Поэтому народ встал и готовы им руки за это отрубать. Я предлагаю сейчас, потому что я знаю, что очень много троечницев, которые занимаются малым бизнесом, поставили на деньги, на большие деньги. Кто тысячу за те же сбафы платит, кто полторы, кто за базар, за то, что стоит, продает стельки 300 долларов, которые тут такие есть, мельничуки, смотрящие по этому району. Вот, знаете таких, да, которых э, мы тоже будем требовать, чтобы их придали в суду, настоящему суду. Чтобы э, не просто судьям, а провели иллюстрацию судей, а потом предали настоящему их суду. И я просто вас всех закликаю э, поддержать нас в этом. Большое спасибо, большое спасибо. Когда мы обратились, когда нас начали... Э, обижать тут семьи, да, всех. Мы обращались ко многим, просили ко многим партиям. Единственное, я хочу огромное сказать большое спасибо партии «Свобода». Непосредственно Ильенко, который откликнулся на нашу просьбу и начал нам здесь активно, активно помогать вместе со своей партией. В принципе, все. Огромное спасибо. Что еще? А, и большая просьба э, иметь чуть-чуть э, мужества и перестать платить деньги сейчас Мельничукам, Парицким, Готам, э, кто у нас тут, э, сейчас, э, Прокопенко, просто перестать им платить деньги. А в понедельник мы их выведем сюда за уши. И пусть они извиняются перед нами всеми. А потом мы еще, когда будут нормальные суды, узнаем, откуда у них пятиэтажные дома по полторы тысячи квадратных, по две тысячи квадратных метров. Откуда у них БМВ последние, которых еще в Европе три штуки. И вот это мы хотим об этом знать. И полностью их за это наказать, чтобы наказал суд нормальный, а не этот продажный, который сажал наших побратымов, которые были на... Грушевського на, на Хрещанні фінал Заграти. Ну, в принципі, все, а говорити не вмію просто господа. Дякую, товариство. Зараз я слово хотів би нагадати надати людям, які тут і вчора.